Вкусного всем! Мак энд чиз – одно из известнейших хитов американской кухни. Их показывают в кино, их едят в знаменитости, в ресторанах и обычные американцы во время пикников. Но, к сожалению, его в последнее время так упростили, что потеряли саму суть. Мак энд чиз – это не только сыр и макароны. Это вкусный сыр. Это вкусная, аппетитная и желаемая закуска, которую хочется желать сразу после первого укуса а не просто повторять выхолощенное, тем более не готовить из сухих смесей, которые начали появляться у нас в гипермаркетах. Итак, вам будет необходимо мак или макароны, чиз или сыр, и тут одним сортом не обойтись. В процессе различных проб наивкуснейшей смесь я считаю моцареллу и чеддер, плюс сливочный сыр, плюс немного сыра с голубой плесенью. Иногда то, что мы будем готовить, называют Chicken Buffalo Mac and Cheese. То есть нам необходима еще и курица, и она есть. А также венские сосиски. Можно и так, и так, или вместе, как у нас. Баффало не только сырный соус с сыром с голубой плесенью, а еще и острый соус, и он тоже тут. Немного о нем, как и о других ингредиентах, мы еще поговорим. Для сырного соуса еще необходимо сливочное масло, сметана, молоко и мука, а также специи. Сухой молотый чеснок и лук, Порошок горчицы, молотый перец, черный и соль. А начнем, конечно, с макарон, которые будем варить, как обычно, но с нюансами. Во-первых, макароны очень желательно из твердых сортов пшеницы. Они сохраняют форму, в отличие от макарон из мягких сортов. А еще варить процентов на 20% меньше, по времени, чем указано. То есть, если указано 10 минут, варим минут 8. Если 15 минут, варим минут 12. К примеру. То есть варим вот альденте альденте. Или проще говоря, слегка не довариваем. Пока кипит и варится, быстренько подготовим остальное. Сосиски нарежем небольшими кусочками. У меня венские, но это не принципиально. Важно, чтобы сорт вам нравился и он был качественным. Курицу копченую нарвем, нарежем кусочками. Как правило, для чикен баффало мак чиз ужасно длинно звучит. Так вот, для этого чикен используют курицу барбекю барбекю в Америке это не только шашлык по нашему. Это полужаренное полукопченый продукт, поэтому копченый сюда самое оно. С сырами еще проще, будем натирать. Неважно какой теркой, все поплавится в итоге. Моцарелла, она в отличие от гауды и особенно его американского родственника Монтерей Джека, имеет нерезкий вкус. У нас еще будут сыры со вкусом. Моцарелла создаст сырный молочный фон и бархатную плавленность. Хотите более сырный вкус, замените на гауду или подобное. Теперь чеддер. Это вообще главный сыр в мак чиз. Можно сказать, что во всех вариациях он есть всегда и обязательно. Он имеет и сырный вкус, и запах, и приятный цвет, и плавится прекрасно. В общем, он тут главный обязательный сыр. Теперь все голубой плесенью. В данном случае вы видите гарганзолу. Подойдет и ракфур или любой другой подобный. Он как раз из-за вкуса, резкого, но и сыра этого здесь немного. Ну а что за бафало соус без такого сыра? Вот такая сырная красота. Уже будет аппетит, представив это в расплавленном виде. Но это еще не все. Плавленый сливочный сыр. Он придаст соусу консистенцию соуса, при этом оставаясь с сыром. Сорт подберите сами, их великое множество. У меня более творожистый на вкус Филадельфия. Но может быть и другой, Виола, к примеру. Нарезали кубиками и готовим соус непосредственно. В кастрюльку, способную это вместить, запускаем масло, обязательно сливочное. Все будем делать постоянно на огне чуть выше самого малого. Растопили и добавляем муку только смешали, поджаривать не будем, чтобы не менять цвет. Немного молока добавляем. И будем добавлять далее молоко постепенно. Правы те, кто заметит, это стандартный бешамель. Известный соус. Бешамель так бешамель, но ведь это вкусно и далеко не конец, а только основа. Молоко добавили все, добавим теперь специи. Соль, черный молотый перец, молотый сушеный лук, молотый сушеный чеснок и порошок горчиц. Вот такой вот довольно часто встречающийся у американцев набор специй. Перемешали, минуты три поварим, пока не загустеет наша смесь. Затем начинаются сыры и начинаем со сливочного сыра. Размешали, почти растворился, добавляем полутвердое. Чеддер, моцареллу и с голубой плесенью. Размешали. И добавляем сметану, а то соус у нас очень уж густой получится. Кстати, тут нормы нету, можно и сливки вместо сметаны, но блюдо у нас и так не страдает малокалорийностью. И пошел заключительный этап. Мяско добавляем. Острый соус. Пару ложек. Учтите, мы добавляем шрирачу. Она имеет остроту на уровне 2000 единиц. Табаска, к примеру, имеет 5000 единиц. Вы можете добавлять и любой соус на свой вкус. Но обращайте внимание на остроту. Больше или меньше в зависимости от уровня. Мак и чиз не должен быть острым. И желательно, чтобы острый соус был перечным, без томатов в составе. Выкладываем макарошки, будем их доваривать пару минут в нашем соусе, перемешав само собой аккуратно. Варим на малом огне пару минут, помешиваем. И сразу подавать. Мак и чиз в вариации чикен баффало и сосисками. Это может заменить что угодно и где угодно. Это и закуска, и основное блюдо на вечеринке и на пикнике. Это будут есть в первую очередь, пока не съедят, а потом перейдут к остальному, чтобы вы на стол не поставили, за счет острого соуса, остроты которого не слышно, ну который пробуждает аппетит. Любители сыра будут плакать от восторга, поедая это. Один недостаток это довольно калорийный, поэтому не надо увлекаться, да и не получится. Насыщение приходит сразу. Поэтому, если необходимо быстро и несложно приготовить что-то для толпы народу, так, чтобы все были в восторге и хвалили это еще с месяц, мак чиз самое то, что надо. Приятного аппетита! И спасибо, что подписались на канал Корчма. Заходите почаще и будьте здоровы!